Будь ласка, это сбоку, Ну, конечно, впечатление самое потрясающее. Все мы понимаем прекрасное значение этой игры. Это принципиальная игра, западное дерби. Ну, что могу сказать, что выиграли очень сильные, дисциплинированные команды. Начало, конечно же, было не за нами, но за счет, ну, не знаю, большого сердца, за счет за огромного желания в защите. Там парни все молодцы, конечно, много перехватов в второй четверти, в третьей, четвертой четверти вообще дали мало подобрать на чужом щите. Поэтому я считаю, что за счет, в принципе, была равная игра. В концовке считаю, что абсолютно заслуженно победили. За счет только защиты. Если бы не защищались так агрессивно, думаю, что вряд ли бы мы выиграли. Я к твоему здоровье, скоро повертаешься на ну, был курс лечения с доктором проходили курс лечения физиопроцедуры, уколы и с четверга уже начинаю, начинаю потихоньку закачивать ногу. В общем, будет уже более будет процесс закачки бедра и там уже будет видно. Пока мне тяжело сказать, а уже по, по самочувствию уже будет видно, как оно. Потому что пока еще не бегал, не не знаю, пока еще как оно. Ну, доволен результатом, доволен в первую очередь той работой, которую проявили ребята на площадке. Я думаю, что первая четверть, наверное, никто не думал, что мы сможем вернуться. И достаточно убедительно контролировать игру. Но не хватило силенных может быть, может, не хватило правильных решений в концовке. Но результатом доволен. И тремя четвертями я, в принципе, доволен. Вы видели, играли. Практически все игроки. Старался всем дать ротацию. И есть над чем работать. И будем дальше продолжать. Но сейчас переходим на такой график, который меня вот как тренера тревожит, потому что очень мало времени для отработки каких-то взаимодействий, каких-то проблем, которые у нас возникают периодически. У нас практически через два дня игра. Поэтому будем все работать непосредственно в таком экспресс-режиме. А так, доволен публикой. Я думаю, публика тоже получила удовольствие. Вот игра такая, опять нервная. Вот. Ну, за это и любимая наверное, баскетбол. Я сегодня доволен, доволен и доволен в первую очередь защитными действиями. Я редко смотрю, кто сколько очков забивает, и для меня это не всегда главное. И я им говорил и Буду говорить любому игроку, его игровое время зависит от его действий защиты. защите. Сегодня вы видели, навязали борьбу. И Липовцев неплохо играл в защите против Дайкса, и Доленко не проиграл своему визави. Поэтому они сегодня получили игровое время. Они не могут понять одну вещь. Когда он играет в защите, он имеет право на бросок, он имеет право на ошибку. Он более раскрепощен, еще он себя чувствует на площадке. И когда игрок начинает от защиты, сразу же видно, как он к этому относится. Сегодня у них провели хорошие отрезки, я ими доволен. Чьи задания у команды Кубка, если мы нового глаза на пресс-конференции выбирали, что сначала нужно еще отримать суперники? Вы узнали о суперники, какие задания стоят. Вы знаете, когда мы играем с «Львовом», всегда одно задание. Начинается сезон. Первая задача выиграть у Львова. Не важно, товарищеские игры, кубковые встречи там. Все, мы играем на победу и в Кубке будем играть на победу. Знаем подгруппу. И, в принципе, весь старт у нас практически дома. Мы с Азотом начинаем дома, и с Николаевым дома играем. Вот, всех приглашаю на ответную игру за Львовом 14 числа. Приезжайте, поболейте, покажите, как надо болеть Львову. Ну, для нас нет разницы. Кубок ⁇ это официальная игра, и мы настраиваемся именно только на победу. Сегодняшняя игра ⁇ это не как кубковая игра, где можно там варьировать составом. Задача была одна, выиграть. Поэтому мы относимся к любой игре, что кубковая, что чемпионата – игра на выигрыш. Изучили Черкасы. Не знаем, там единственное, что там, ну, какой будет степени готовности новый игрок. Вот, Но, ну, по крайней мере, есть несколько игр, ведется работа. Знаете, что нам послезавтра выезжать уже? У нас есть только одна тренировка перед Черкасами. Поэтому ну, такой у нас график. Лемик и Дайкс прошли за гварлей в и уже полагаясь, что они научились что-то нового два раза, потому что они показал, что ничего не учились. Ну, однозначно Лемик показывает очень хороший результат. Я <клево> проводил собрание, я сказал цифры, которые в среднем показывают эти два игрока. Я вам, если вы не владеете этой информацией, я вам скажу, Лемик 13 очков в среднем, 9 подборов в среднем после трех игр. Он играл у нас э, в первый сезон, может быть, с такой эффективностью. Да, 20 очков. Трехочковый 55,5. У нас выше 35 не поднимался. Конечно, научил. Более ровная команда, более э, развита конкуренция, чем, допустим, у нас. У нас была меньше развита конкуренция, ответственность, наверное, побольше. Ну, вот. Я рад за ребят этих.